Добрый день! Вы находитесь на канале магазина надровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительный печь-камин с варочной плитой. Модель Narva от компании Meta. Снимаем обзорное видео. Стопочная дверка печи-камина Narva с большим прямоугольным стеклом. Ручка на дверке находится с левой стороны, петли с правой. Снизу на топочной дверке регулятор подачи воздуха в зону колосниковой решетки топки печи камина. Сверху находится регулятор подачи воздуха системой чистое стекло. Благодаря верхней подаче воздуха с внутренней стороны стекла создается воздушная завеса, которая препятствует оседанию копоти на стекле. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет уплотнительный шнур для более плотного примыкания дверки к корпусу печи камина. Стекло закреплено с помощью точечных креплений. Между стеклом и корпусом печи камина по периметру находится негорючий шнур. Топка печи камина изготовлена из стали. По бокам, сзади и снизу стальная топка защищена от перегрева шамотным кирпичом. На дне топки находится чугунная колосниковая решетка. Сверху топки находится отбойник пламени. Для защиты стекла в нижней части топки находится вот такой вот заборчик, для того, чтобы стекло не повредить дровами. Сверху печь-камин Narva имеет чугунную варочную плиту с одной конфоркой. Конфорка имеет два съемных чугунных элемента. С левой и правой сторон от конфорки находятся прорези для выхода нагретого воздуха. Конфорка, плита точнее, закрывается вот такой вот крышкой. С левой и правой стороны печь-камин Narva имеет вставки из керамической плитки. Керамическая плитка съемная. Подключение дымохода у данного печи камина происходит сзади. Диаметр подключаемого дымохода 150 мм. На задней стенке также находится бирка с названием печи камина, заводским номером, датой изготовления. Получить более подробную информацию о печи камине Narva, приобрести печь камин Narva, либо заказать ее установку можно на нашем сайте надровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание. До свидания.